Не смотрите, как я одета. Короче, пришла опять я в эту сефору, ну, потому что я подарок... О, кицы, потому что подарок хочу. А сейчас мне наоборот все пахнет. Я все хочу. То, наверное, у меня так и было настроение. Хочу раз... ну, Тут так классно, девки, гулять. Сейчас жарко. Иду опять в сифору. Вертаюсь. Попідписувала все тут куча пробников. Но я балдею от этого Бурбери Блаш. Это мне дочь подарила. Сама таки не выбирала, но ничего. Короче, вертаюсь за этим Бурбери Блаш. Ля, нравится. Но я переживаю, что оно мне потом перенравится дома уже. Сейчас смотрю, спрошу, если есть такое, такой, знаете, дорожная штучка. Tu faz Hello oh. Hello I back. Uh, Burberry Blin. Burberry, which one? Burberry blush. Oh, blush. Yes. A uh, yes. what? Yes. Oh, sorry. This one, right? What, I I want this. Okay. The same? Uh, let's see. Yes, the same. The Thank you. Yes. You that can, that can. okay? Yeah. yeah. Маленькая есть. Боже, как она пахнет. Капец. Ой, как нравится. Капец, как нравится. Серьезно. Но ну, я еще в заладе. Сейчас покажу вам. на солнце. А вот там все бы сейчас. Классно так гуляться. девки. Фу, бля. Не, все-таки что-то раздражаем. Ой, посыдю, посыдю. Это дочка подарила. Это я на выбрала Парам. Тут нельзя телефончик поставить. И еще взяла. Вот это для волос. Это благодаря вам, девочки. Кто-то написал мини в комментариях, возьмите молекулярную, вот это, чтобы для волос, типа восстанавливающая. Как бы вы не писали, я бы не купила. Я побачила, ну, как на кассе стоишь, что-то в очереди, да? А там всякая херня. И там было написано, что это молекулярное. Десь я что-то чула, вот это К-18. Что-то по вашим комментариям. Буду пробовать. И... Боже, ну пахнет. Гляньте, сколько у меня пробников. Я им сказала, что у меня сегодня день рождения. И они мне... Боже, сколько пробников понагребала. Сейчас покажу, отвинейте. А, не улетай. мой чек полетел. Шек мусор. Блядь, надо собрать. Бо... Заберу. Просто шмусор. И купила... Не то, что я в восторге. Я давно мечтала, і мені колись вони подобалися. Версачі такі, як це Крістал. Колись були голубенькі, подобалися, а потім розовенькі, колись нюхала на ком-то, мені понравились. Я знаю, що вони давно в продаже. Я, я не знала, що я от це виберу. І я думаю, возьму для. Ну, мені треба було щось для душі. І я думаю, візьму Версачі. Воно мені все одно, ну как бы, не надоест. Ну, не то, что мне надо есть. Я не разочаруюсь в будущем. Я так, ну я знаю, оно мне нравится. Не то, что там ахтин, ну так. Но когда я взяла все пробники, а все самое-самое, что мне супер-супер нравится, положила по кармашкам. И вот это я чуть не сдохла. Как нравится. Я вернулась, думаю, а такая, одна штучка лежала. Короче, я сейчас покупка состоялась. Бля, там наверное, дивляться, как, наверное. О, китайцы делают этот педикюр. Короче, девочки, я нравится мне. его дорогая подлюка, вот это 42 доллара заплатила. Тут маленькая, сука, тут 10 миллилитров. А тут сколько? не знаю сколько. Короче, я счастлива. Вот это мне понравился. Этот Булбери. Булбери мне очень понравился. И это буду волосы восстанавливать. Все. Следующее полазим. Магазин Шанель будет у нас там. Мне там женщина со Свегаса пишет, что тут прямо нема ни одного достойного магазина. Ну, как это нема? Капец, девочка, так рада этим духам, я не могу передать, как она мне нравится. Я иду эту палочку, нюхаю и нюхаю. Так нравится. Прям капец. Я аж пожалела, что я маленькую купила, мне ну все равно дорого. Я буду маленькая, если прям сильно будет нравиться, то возьму больше. Повторюсь, бурбери.